Долго смотрел на электронные камины, но никто не объяснил, как выбрать. С рамкой и без рамки. С подставкой и без подставки. Посмотрите мое видео, и вы поймете, как выбрать. Без рамки камин выглядит уже. Но при встройке остаются щели. Подходит для тумб или столешниц. Рамка скроет зазоры. Но не подходит, если внизу ящики. Лучше встраиваемый вариант. Основание подходит для обогрева и без пульта. Для лучшего эффекта лучше без основания. Теперь вы знаете, как выбрать.